Добрый день, мы из Украины. И я рад приветствовать вас на своем канале. Как всегда, приглашаю подписаться, поставить лайк этому видео, если оно вам понравится. И тогда его смогут видеть как можно больше людей. Ну а мы с вами начинаем очередное видео по оперативной обстановке. И сегодня на календаре у нас 28 декабря и киевское время 19 часов. Итак, оперативная обстановка на исход сегодняшних суток. За прошедшие сутки враг нанес один ракетный удар и выпустил 33 ракеты из различных типов ракетных установок. В частности, по гражданским объектам города Херсон. Опять был обстрелян город Херсон. Также был сильно обстрелян город Харьков и Харьковская область. Даже есть повреждения магистрального газопровода, который проходит через Харьковскую область. Сейчас там пытаются устранить утечку. Есть падение давления в магистралях, в газовых магистралях. Но энергетики, точнее газовые службы пытаются удержать давление. Почему? Потому что перезапуск системы намного сложнее, чем ее ремонт и восстановление. В будущем сохраняется опасность нанесения врагом авиационных и ракетных ударов по критической инфраструктуре страны. Ну, сразу скажу, что ожидал и на Рождество удары, и думаю, что вряд ли Россия пропустит Новый год. Кстати, рождественский удар, скорее всего, планировался на 26 декабря, но вот эти хлопки на аэродроме Энгельс-2, они упредили этот удар, на мой взгляд. Хотя не исключено, что силы и средства Российской Федерации на сегодняшний день настолько ослаблены, что они выбирают из двух дат, выбирают ту, которую считают более нужной. А именно Рождество 25-го в Украине празднуют в основном католики. И часть православных, которые переходят на старый календарь, так как это было до 29 года. А вот Новый год в Украине отмечает, ну понятно, что отмечает вся страна, это отмечает весь мир. И может быть поэтому на рождественскую ночь с 24 на 25 Россия не предприняла попытки ракетного удара, но на новогоднюю ночь есть очень высокая вероятность того, что Россия предпримет массированный ракетный удар. Ну, если восстановит работоспособность аэродрома в Энгельсе. Почему? Потому что там основная база подготовки ракет и подвеса их на бомбардировщики для нанесения ракетного удара. Очень много если, но тем не менее вероятность очень высокая. Противник продолжает наступательные действия на Бахмутском и Авдеевском направлениях и пытается улучшить тактическое положение на Лиманском направлении. Наши воины отбили атаки оккупантов в районах населенных пунктов Площанка, Червонопоповка Луганской области, Спорная, Яковлевка, Солидар, Бахмутская, Подгорная, Бахмут, Клещивка, Андреевка, Водяная, Марьинка в Донецкой области и другие в Донецкой области. То есть вот эта огненная дуга, она продолжает гореть. Россия не оставляет попыток атаковать наши позиции, не считаясь с потерями. Там уже опубликовали данные, что за один бой на Бахмутском направлении российская это частная военная компания «Вагнер», так называемая, потому что нет официально в России ЧВК, потеряла до 80 человек убитыми за одни сутки и более 90 ранеными. И все равно они продолжают атаковать наши позиции. То есть количество жертв в данном случае их не интересует. На Волынском, Полесском, Сиверском и Слобожанском направлениях ситуация остается стабильной. Признаков формирования наступательных группировок со стороны Российской Федерации не выявлено. А на Сиверском и Слобожанском направлении враг продолжает обстреливать нашу территорию. И в прошедшие сутки, как всегда, больше досталось Сумской
и области и Харьковской. Ну, в Харьковской я вам уже сказал, что на Слобожанском направлении поврежден магистральный газопровод, который обеспечивает газом Харьковскую, Донецкую и там близлежащую Луганскую область и так далее. На Купинском направлении продолжаются позиционные бои к юго-западу от Кременной в районе Дебровы. Враг пытается атаковать в районе Площадки. То есть на пока, еще раз повторяю, вчера говорил, сегодня говорю, что на пока что нет официальной информации, что у нас там есть, что Кременная вот-вот будет освобождена. Там идут встречные бои. Для понимания, встречный бой — это когда обе стороны пытаются атаковать. Мы атакуем, и они пытаются атаковать для того, чтобы сбить темп нашего продвижения. Поэтому там очень ожесточенные бои. В основном они идут в лесопосадках, потому что там лесные массивы вокруг Кременной. И вот в этих лесных массивах идут эти бои. На Лиманском направлении там идут позиционные бои. Изменений никаких нету. Вот, в отличие, вот, допустим, на Сватовском направлении, там линия фронта может колебаться в обе стороны. И мы атакуем в сторону противника, линия фронта колеблется, противник атакует или пытается атаковать, линия фронта может отходить и в нашу сторону. Так что там идет, будем так говорить, переменный успех. Но в большей степени да, с нашей стороны. То есть мы больше атакуем, больше продвигаемся. Но на пока, где конкретно находятся наши войска и каков на данный момент успех, официальной информации нет. Все остальные источники, ну, кроме Генштаба, я бы не брал бы их за основу и пока не тиражировал бы новость, что вот-вот Кременная уже наша. На Бахмутском направлении с Яковлевки враг пытается продвинуться на Раздельное и Веселое, но несет значительные потери. Это вот, кстати, то, что я говорил, что там десятками убитые, десятками раненые. Продолжаются попытки российских войск продвинуться в Солидаре. И враг начал массированный штурм на Клещевку. Южнее Клещевки они захватили посадку, и поэтому они могут теперь обстреливать населенный пункт с двух сторон. С юга и с востока. Так что вот здесь, на Бахмутском направлении, ситуация очень тяжелая, и бои идут очень ожесточенные. На Авдеевском направлении там продолжаются бои в центре Марьинки. До сих пор нельзя сказать, каков результат этих боев. Идут боестолкновения, но судя по тому, что враг продолжает поливать центр Марьинки артиллерией, значит, она находится под нашим контролем. Значит, там есть наши позиции, есть наши силы обороны, которые ее и защищают. Поэтому, обратите внимание, что это уже длится, уже за центр Марьинки уже бои идут, неделю, наверное, мы об этом с вами говорим. Враг не может продвинуться ни на метр уже больше недели. Хотя боестолкновения очень ожесточены. Новопавловское направление, Запорожское направление, там позиционные бои, обмен артиллерийскими ударами. На Новопавловском самая горячая точка — это Угледар. Они пытаются перебросить туда хоть какие-то силы для того, чтобы хоть попытаться провести наступательные действия. Пока, я так понимаю, они не готовы, и поэтому бои остаются позиционными. На Херсонском направлении враг продолжает минометные и артиллерийские обстрелы населенных пунктов по правому берегу Днепра. Пострадали населенные пункты Днепропетровской области, Червоногригорьевка, Антоновка Херсонская и город Херсон. Есть жертвы среди гражданского населения. Предупреждали очень многих по возможности, чтобы люди эвакуировались за дальность досягаемости артиллерийских систем Российской Федерации. Потому что невозможно все поймать или подавить все огневые средства, которые ведут огонь по правому берегу Днепра.
26 декабря в результате нанесения нашими подразделениями поражения позиций противника в районе населенного пункта Чаплынка Херсонской области оккупанты потеряли убитыми около 50 военнослужащих. Во временно оккупированном Севастополе захватчики усилили агитацию на военную службу по контракту в вооруженные силы Российской Федерации. Кстати, это у них огромная проблема уже становится. Они везде агитируют, что давайте, надо воевать. И как только человек соглашается подписать контракт, дальше он становится практически бесправным. Его дальше гонят как скот на передовую и заставляют воевать. Я об этом сегодня в третьей части расскажу. Зачитаю комментарии с той стороны, как люди описывают ситуацию с состоянием вот этих мобилизованных в вооруженных силах Российской Федерации. За прошедшие сутки украинские ракетные войска и артиллерия поразили пункты управления 7 районов сосредоточения живой силы и военной техники противника, 2 склада с боеприпасами, а также 1 важный военный объект оккупантов. Вот такая вот военная обстановка сложилась на данный момент, на исход сегодняшних суток на всех фронтах от Харькова до Херсона. Донецкое направление остается самым тяжелым, и там идут самые ожесточенные бои. Из военно-политических новостей стоит отметить то, что продолжается военно-техническая помощь Украине. И финансовая помощь. Я так понимаю, что я говорил про конкуренцию. После последнего заседания в Рамштайне я говорил о том, что будет очередь тех, кто захочет нам помочь. Некоторые там раскритиковали меня, что это типа не соревнование. Нет, это здоровая конкуренция, это не соревнование. Но это очень приятно, когда тебе стараются помочь, и каждый старается помочь быстрее. Вот это очень важно, быстрее и больше. Так вот, Швеция дополнительно выделила на поддержку обороны Украины почти 19 миллионов долларов США. Это 200 миллионов шведских крон. В ноябре Швеция предоставила Украине помощь. Это был рекордный для Швеции пакет 287 миллионов долларов. Сейчас они решили добавить еще 19 как дополнительную помощь. Ну и надо отметить, что, допустим, в парламенте Финляндии, точнее в правительстве Финляндии, вдруг зазвучали голоса, что давайте, выступил один из членов правительства, выступил с инициативой, давайте, чтобы Финляндия стала первой страной Европы, которая передаст Украине танки Леопард-2. Вот вам здоровая конкуренция. Финны хотят быть первыми, чтобы передать Украине Леопарды 2. Кстати, у них на вооружении есть. Интересный момент произошел на финальной стадии вот этого так называемого неформального саммита стран СНГ. Кстати, он закончился ничем. Действительно, пообещали друг другу договариваться дальше. Так вот, Путин подарил вот эти 9 колец участникам саммита. Я, правда, не смотрел трилогию «Властелин колец», но пишут, почитал специально, поинтересовался. Там был представитель сатаны какой-то, или царь темного царства сатаны, который раздавал своим вассалам кольца. И по этим кольцам, и одевая эти кольца, они становились его бессмертными вассалами и подчиненными. Так вот, Путин тоже раздал вот эти 9 колец. Может быть, аналогию можно проводить, может быть, нельзя, но тем не менее. И из всех присутствующих только один быстро одел кольцо на палец. Это был Лукашенко. Вот он сразу, безоговорочно, безропотно одел. Но скажу так, что, на мой взгляд, он хоть и одел кольцо, единственный из всех, но он, как всегда, все наобещал. И я думаю, что он, как всегда, ничего не выполнит. Даже из того, что он наобещал. Ну, другие участники, я так понял, приняли просто как подарок от Путина
Там надпись «С Новым годом» и написано 2023 годом. Так что вот такое вот событие. Путин уже не знает. Это, ну, на мой взгляд, там культурная программа была организована на саммите. Путин их водил там по историческому музею, там еще куда-то. То есть фактически он только не плясал и не пел перед ними, а все остальное он делал. Ну, с желанием, наверное, чтобы хотя бы до Нового года ни ОДКБ, ни СНГ не развалилось. Интересное решение принял Конституционный суд Украины. 4 года назад еще был принят законопроект о том, как должны называться церковные конфессии. Там в суд подала УПЦ Московского, Украинская Православная Церковь Московского Патриархата. Согласно этому закону, она должна быть переименована в Русскую Православную Церковь. Они пытались судиться, 4 года шла тяжба, и в результате Конституционный суд оставил в силе решение первой инстанции о том, что закон имеет силу и соответствует Конституции Украины. И теперь вот этот Московский Патриархат будет называться, Церковь Московского Патриархата в Украине будет называться Русская Православная Церковь Украины. Так что наконец-то точка в этом споре поставлена. Но я вам скажу, судя по той работе, которую провела Служба безопасности Украины, проверяя эти церкви на предмет разведдеятельности в пользу Российской Федерации, то там тихий ужас. Это департамент ФСБ России. Там российские граждане, российские паспорта, документы, куча денег непонятного происхождения, причем в разной валюте, и в рублях, и в гривнах, и в долларах, и в евро, и всего остального. Некоторые там, вопросов миллион. Не хочу сейчас разглашать там тайну следствия, говорю то, что опубликовано в средствах массовой информации. Но в любом случае, я так понимаю, что в результате этих обысков сейчас оперативно-следственные действия завершаются, и все дела будут переданы в суд. Некоторым представителям этой церкви уже вручены подозрения в шпионской деятельности в пользу Российской Федерации. Вот вам и церковь. Вот, так что не думаю, что очень хорошо, что это все проверили, и это все будет, на мой взгляд, должно быть доведено до логического завершения в плане прекращения деятельности вражеских организаций. Это вражеская организация, если она работает против государства, на нашей территории. Опять же, возвращаемся к Европе и Джорджи Мелони, это вновь избранный премьер-министр Италии, правительство Италии выделило Украине еще дополнительных 10 миллионов евро. То есть, видите, там 19 миллионов долларов, здесь 10 миллионов евро. Также она сообщила, что рассматривается вопрос о предоставлении Украине систем ПВО для более плотного закрытия неба. Так что военно-техническая помощь это все дополнительно поверх тех пакетов помощи, которые выделяются в рамках форматов или договоренностей в формате Рамштайн. Ну и вот Анна-Лена Бербок, министр иностранных дел немецкого правительства, в интервью румынскому порталу DG24 сделала очень интересное заявление. Она сказала, что с нынешней Россией не может быть нормальных отношений. Это очень такой, я бы сказал, серьезное заявление в том плане, что Германия была одним из наибольших потребителей и сырья, и товаров из Российской Федерации. И если Германия считает, что нет, то это можно в принципе принять, почти принять как за основу мнения Европейского Союза.
То есть России надо делать шаги. Джо Байден сказал, что сегодня он не видит, чтобы Россия стремилась к миру, хотя готов на переговоры с Российской Федерацией, если она будет стремиться к миру. К миру стремление России, коллективный Запад видит в выводе войск, российских войск с территории Украины в границах 1991 года. И тогда, пожалуйста, готовность к переговорному процессу. Соответственно, обязательства обмен пленными всех на всех, выплата репараций в плане нанесенного ущерба Украине и так далее по списку. Мирный план президента Зеленского, который состоит из 10 пунктов. На оккупированных территориях происходят чудеса. С одной стороны, в прифронтовой зоне оккупанты, российские оккупационные власти пытаются усилить комендантскую службу, проверяют телефоны, проверяют документы, вводят круглосуточный комендантский час, запрещают перемещаться в светлое, вообще перемещаться гражданским лицам без специальных пропусков и так далее. А вот в Бердянске, который находится на Азовском побережье, российские военные боятся ходить в форме. Вот. Они передвигаются по городу в гражданской одежде. То есть у них либо есть своя, либо они где-то награбили, намародерили и стараются ходить в основном в гражданской одежде. Боятся, чтобы их не ликвидировали. Вот такая вот ситуация, сообщает в Центре национального сопротивления. Ну и сделал Институт изучения войны. Нельзя обойти его выводы. Довольно серьезная организация. Внимательно следит за ходом военных действий. И аналитики института публикуют свои мнения и выводы, которым мы читаем и мы к ним прислушиваемся. Так вот, аналитики Института изучения войны американского пришли к выводу, что украинские силы, вероятно, добились больших успехов на северо-востоке Украины, чем раньше оценивали в Институте изучения войны. Но они не конкретизируют, правда. Российские силы, возможно, приближаются к кульминации в районе Бахмута на фоне продолжения российских наступательных операций в этом районе и в Авдеевке, Донецке. Это говорит о том, что Американский институт изучения войны оценивает усилия Российской Федерации как кульминационные. То есть дальше пойдет только спад. Они не смогут больше либо не то что наращивать наступательные действия или усилия, но и удерживать такой же темп навряд ли они смогут. Далее, институт обращает внимание, что российские войска продолжают фортификационные работы на юге Украины. Ну, мы об этом с вами знаем, что в районе Мелитополя, в районе Новой Каховки, на Запорожском направлении, на административной границе украинского полуострова Крым, они ведут фортификационные работы для оборудования линий обороны. Несколько заявлений Лаврова отметил Институт изучения войны. Это то, что Лавров заявил, что Кремль будет продолжать добиваться военного разрешения войны до тех пор, пока Соединенные Штаты не примут его требования и не заставят Украину сделать то же самое. То есть фактически Лавров подтверждает позицию Путина о том, что Россия идет на войну в долгую. Ну, посмотрим, как это у России будет получаться при тех возможностях, которые у нее каждый день тают на глазах. Еще одно заявление сделал Лавров, что Россия не способна работать над какими-либо договоренностями с Западом из-за его якобы провокационных действий. Провокационными действиями Россия считает поставки техники и вооружения и финансовую и материальную помощь для Украины. Вот это они считают провокационные действия Запада. Поэтому они не могут с ним сегодня сесть за стол переговоров. Ну и о поддержке еще Украины скажем, это в Киев с визитом прибыл, точнее не в Киев, в Украину прибыл с визитом глава Министерства обороны Франции Себастьян Лекарню. В принципе,
Это еще один шаг поддержки Франции, со стороны Франции Украине. Я думаю, что будет обсуждаться, ну раз министр обороны, понятно, будут обсуждаться поставки вооружений. Там сейчас стоит вопрос о предоставлении нам еще гаубиц «Цезарь» и довольно большого количества. Если не изменяет память, 18 гаубиц они должны вот-вот отправить. И системы Кроталь, те, о которых мы вчера с вами говорили. Системы ближнего радиуса действия для прикрытия и обеспечения на переднем крае. Пентагон выполняет свои обязательства. Вот мы переживали, говорили и молодцы. Надо отметить, что, видимо, план составлен. Украина получает 2 комплекса «Насамс». Это вот из тех 6, которые должны поставить из Соединенных Штатов. Вот у нас 2 было, 2 пришло точнее. И 2 комплекса сейчас Пентагон передает нам еще. Итого будет 4. Всего должно быть 6. То есть ближе, я так понимаю, к весне будет передано еще 2. Согласно договоренности, которые были достигнуты ранее. Ну и нельзя обойти, опять же, Кременная. Все крутится вокруг Кременной. Освобождаем, не освобождаем, каково положение, какова ситуация. Так вот, газета «Нью-Йорк Таймс» пишет в своей статье, что освобождение Кременной может стать ключом к возвращению промышленных центров Донбасса. Издание пишет, что вооруженные силы близки к освобождению Кременной, вокруг которой идут ожесточенные бои. Это небольшой город имеет стратегическое значение и является одним из важных достижений россиян в этой войне. Ну, скажу да. Когда-то захват со стороны Российской Федерации Лиманом, населенного пункта Лиман, вынудил командование вооруженных сил Украины оставить Северодонецк и Лисичанск. Это, кстати, была одна из причин, потому что возникла реальная угроза окружения наших войск. Сейчас ситуация с Кременной ровно наоборот. Если Кременная, мы освобождаем Кременную, то тогда вопрос освобождения Северодонецка, Лисичанска и выход на Старобельск, Луганск, это уже будет вопрос времени. То есть Кременная дает нам хороший плацдарм для развития дальнейшего освобождения, контрнаступления с целью освобождения наших территорий. Но не будем забегать вперед. Да, Нью-Йорк Таймс очень оптимистично написала по поводу Кременной, что мы близки к освобождению. Но насколько близки, сказать пока очень трудно. Ну и на пасашок. Как всегда, новость приберег самую, на мой взгляд, интересную. Началась конкуренция на российском фронте. Министерство обороны, или точнее Шойгу, видимо, отдал приказ на введение в бой еще одной частной военной компании, которая называется «Патриот». Эту компанию ассоциируют с Министерством обороны Российской Федерации. Ну, видите, это еще одно подтверждение того, что Россия это не правовое государство. Это банда, просто настоящая банда. Если у них в Министерстве обороны есть частная военная компания, которая не может существовать априори, потому как не предусмотрено законодательством Российской Федерации. Но тем не менее, Министерство обороны ввело в бой в районе Угледара. Под Угледар они перебросили частную военную компанию «Патриот». Об этом сообщает наша разведка. И говорят, что они будут составлять конкуренцию вагнеровцам. И будут состязаться, кто первый прорвет линию фронта вооруженных сил Украины. Ну, я скажу так, что Шойгу поступает нечестно по отношению к Пригожину, потому как фора очень слишком большая. Потому что пригожинцы, компания Вагнера, она практически на издохе. Там уже кадрового состава почти не осталось, там уже и заключенные воюют, и мобилизованные воюют, кто только там не воюет. И силы и средства этой компании тают с каждым днем. А вот Патриот пришла со свежими силами. Посмотрим,
что она собой представляет на поле боя. Ну и не забываем, что снабжение всех этих частных военных компаний осуществляет все-таки Министерство обороны Российской Федерации. Все от патрона точнее от формы до танка, все дает Министерство обороны. Так что Шойгу может еще прикрутить кислород вагнеровцам в плане обеспечения, чтобы продвинуть свою кампанию. Ну, для нас это, конечно, не совсем хорошая новость, потому как с ЧВК воевать сложнее. Они более мотивированные и более подготовленные, тем более это свежая кампания частная, которая еще принимала участие, но не так активно в боевых действиях. Вот такая вот военная и военно-политическая обстановка сложилась сегодня на всей линии в Украине и вокруг нее. Вот. И на этом первую часть нашего видео мы закончим. Я по традиции сделаю паузу. Вы можете подписаться на мой канал за это время, поставить лайк этому видео, если оно вам нравится. И через некоторое время мы с вами продолжим. Итак, а продолжим мы ответы на вопросы традиционно. И первый вопрос сегодняшнего дня будет звучать следующим образом. Если аэродром Энгельс не функционирует после удара, как вы сказали, то каким образом с него перебросили, с него взлетели Ту-160, Ту-95? Вы тоже об этом сказали. Либо в чем смысл слов «не функционирует», если этим аэродромом пользуются и с него взлетают военные самолеты? Смотрите, дело в том, что военный самолет может взлететь с любой твердой поверхности. Напомню, что в Украине даже проводились специальные учения с боевой авиацией, которая взлетала откуда? С автомагистрали. С обыкновенной автомагистрали. Перекрывали автомагистраль, участок, где нет препятствий. И самолеты взлетают. Самолет может взлететь, самолет может приземлиться. По приборам он может и приземлиться. Но дело в том, что выполняет вот эта вышка руководителя полета. Это фактически диспетчер, это регулировщик воздушного движения. Он регулирует место и положение самолетов в пространстве, когда они в воздухе, для того, чтобы они не столкнулись. Он определяет, у него есть постоянно метеосводка, он определяет курс, он определяет, откуда лучше заходить на посадку. Он определяет временной интервал, когда самолету разрешается заходить на посадку. Если не будет... Они могут и приземлиться, и могут взлететь, но это будет огромный страх, огромный риск в плане аварийности этих посадок и этих взлетов. И, допустим, если они готовят массированный ракетный удар, допустим, 10 самолетов участвуют, 10 самолетов поднимают 80 ракет. По 8 ракет на каждом самолете. И надо, чтобы они чтобы они гуськом один за другим взлетели, соответственно, не столкнулись в воздухе, выстроились в боевой порядок и ушли в район. А потом, когда они прилетят, их надо посадить точно так же один за одним, распределив стоянки, кто где останавливается, кто куда выруливает. Вот в этом плане. И, кстати, они могут его восстановить в кратчайшие сроки, этот аэродром, если они развернут эту систему управления и навигации аэродрома полевую. Есть еще полевые. Точнее не мы, а вот эти добрые люди, которые запустили эти беспилотники или что там прилетело, то точно пока, это Россия говорит, что наш беспилотник. А что там на самом деле прилетело, пока точно неизвестно. Так вот, они разрушили стационарную систему работы этого аэропорта. Представляете, какой риск, если Ту-160 или Ту-95 идет на посадку и ориентируется расстояние до земли, измеряется не навигационными приборами или радиолокационными станциями аэропорта с точностью там, до нескольких сантиметров, а, допустим, бортовым высотометром, который имеет определенную погрешность. Можно ж так плюхнуться на полосу, что и шасси пообламываются. Или вообще на брюхо лечь.
Это очень, очень сложно и опасно. Но улететь это самое простое. Взлет легче, чем посадка. Поэтому они быстренько, полоса целая осталась, да, они быстро эти самолеты распихали по разным аэродромам. А вам ситуация с Бахмутом не напоминает ситуацию с Северодонецком? Тогда тоже говорили, что вооруженные силы не сдадут Северодонецк. Но россияне по чуть-чуть выдавливали ВСУ из Северодонецка, пока не захватили город полностью. Примерно так же сейчас и в Бахмуте. Россияне постепенно, очень медленно, но все же продвигаются. Да, есть небольшое продвижение, я с вами согласен. Но ситуация кардинально отличается. Дело в том, что когда мы обороняли Северодонецк и Лисичанск, тогда наступление российских войск шло справа и слева от этого, севернее и южнее этих городов. И фактически удержание почему отставили Северодонецк? Потому что удержание этой жилой агломерации могло привести к окружению группировки наших войск. Сегодня продвижения врага нету ни севернее, ни южнее. И они практически бьются в лоб на бахмутском направлении. Они не могут, они пытались несколько раз обойти Бахмут, чтобы попытаться его окружить. Это у них не получилось. И поэтому, да, мы медленно отступаем. Иногда мы отбиваем на свои позиции, возвращаем их. Но в любом случае они наступают, они постоянно в атаке, они несут огромнейшие потери. Просто огромнейшие потери. И видите, даже я сейчас в оперативной обстановке зачитывал, что Американский институт изучения войны считает, что это пик возможностей российской армии. Даже с учетом ЧВКшников. Что дальше пойдет только спад. А если пойдет спад, естественно, мы будем восстанавливать свои позиции. Поэтому ситуация, на мой взгляд, отличается кардинально от той, которая была в Северодонецке, и от той, которая сегодня в Бахмуте. Кстати, бои за Бахмут намного ожесточеннее, чем бои за Северодонецк. Хотів би почути вашу думку на тему неодноразового питання щодо перешкоджання ракетним атакам. Пам'ятаю всі ваші відповіді, але є, а можливо ні, ще один варіант використання РЕП як частини протиракетної оборони. Звичайно, не зараз, а після відбудови країни і побудови системи ППО та ПРО. Суть полягає в тому, щоб розмістити системи радіоелектронної боротьби по всій території України таким чином, щоб накрити всю територію країни, але активувати її тільки при наявності загрози. Звичайно, у такого варіанту є мінуси. Будемо глушити і своїх, і всіх, і своїх. Чи все ж таки можливо підібрати коди по типу свій-чужий, які дозволяють нашим підрозділам підтримувати зв'язок і таке інше. І не можемо не зможемо відхилити з курсу ракети, що летять за інерційним прицілом. А чи зможемо тоді підсвічувати цілі для своїх ракет ППО та ПРО? Прошу вас пояснити. Смотрите, вы фактически описали структуру построения ПВО страны. Средства радиоэлектронной борьбы действительно разворачиваются как и средства ПВО по всей территории страны. И они действительно включаются, когда есть воздушная угроза. Дело в том, что противник работает на других частотах. И в том же диапазоне, но на других частотах. У каждого своя частота. И радиоэлектронные помехи выставляются. Сегодня есть способы широкополосного выставления, то есть перекрыть довольно большой сектор, точнее полосу в частоте радиоэфира. Есть такие, но в основном это определяются частоты, на которых работает противник, и на этих частотах ставятся помехи, вынуждая их переходить. Они переходят на запасную частоту, вычисляется частота. Это все происходит в режиме онлайн. И именно так и построена система ПВО или ПРО любой страны. Для своих средств это не помеха. Свое РЭП своих не давит.
Есть способы его преодоления, и они работают на других частотах. Так оно и было изначально. Единственное, что оно у нас было недостаточно сильное для того, чтобы обеспечить закрытие нашего неба. Надеюсь, после войны именно так все будет обустроено. Подскажите, пожалуйста, в преддверии уходящего года у нас более-менее стабилизировался фронт. Мы можем уже провести четкую границу, как это было до 24 февраля. Или фронт все-таки еще не стабилен? Нет, фронт не стабилен. И фронт постоянно движется. Да, мы говорим, что на отдельных участках, когда вот оперативная обстановка звучит, то говорят, что на отдельных участках, там, на этом участке фронт стабилизировался. Но буквально проходит сутки-двое, и фронт начинает двигаться. Нет, никакой стабилизации фронта на сегодняшний день нету. Где-то мы продвигаемся, где-то противник пытается продвигаться. Так что говорить о стабилизации фронта мы с вами будем тогда, когда наши войска выйдут, или наши силы обороны выйдут на государственную границу Украины 1991 года. Вот, допустим, в Киевской, там, Сумской, Черниговской, Харьковской областях, вот там линия фронта стабилизирована. Да, она сегодня там не ведутся активные боевые действия, но все равно там государственная граница Украины, на мой взгляд, она представляет собой именно линию фронта, линию разграничения противоборствующих сторон. И Российская Федерация, кстати, в нарушение всех норм и правил и международного права ведет обстрелы нашей территории со своей территории. И именно по границе Украины. Поэтому говорить о стабилизации фронта на сегодняшний день, к сожалению, не приходится. Если в стратегическом понимании ведения оборонительной операции, можно так сказать, что фронт более-менее стабилизирован, но более-менее. Если же детализироваться до тактики действий, то фронт движется постоянно каждый день. По возможности всегда сам нахожусь на фронте. Хотел спросить у вас следующее. Когда-то я был в горах, а именно на горе Тамнатик. Это Черновицкая область. Там есть большая заброшенная радиолокационная станция «Памир» с характерными куполами. Если бы ее не закрыли в 1995 году, а поддерживали ее до сегодняшнего дня, могла бы она быть нам сейчас полезной? Вряд ли. Объясню почему. Дело в том, что вот эти станции Днепр, Днестр, там, Дуга-1, Памир, эти все станции дальнего радиолокационного обнаружения, они предназначены, во-первых, они стационарные, во-вторых, они направлены на запад. В-третьих, они работают в единой системе. Не может одна станция по одному азимуту определить вам точное место пуска ракет. Для этого надо как минимум 2 азимута, чтобы с 2 точек было засечено. Ну и в-четвертых, самое главное, то что морально и технологически эти станции давным-давно устарели. Их содержание стоит просто неимоверных денег. Там старое электронное оборудование, хотя электронным его назвать большой натяжкой. Некоторые станции ламповые схемы еще имели. Они очень энергоемкие. Они требуют больших финансовых затрат в плане их содержания. Плюс обучение персонала. Плюс содержание самой конструкции. Это очень. Я вам приведу пример. Смотрите. Столкнулись, чтобы вы понимали, насколько прогресс шагнул вперед. Берем телефонную автоматическую станцию на 10 тысяч номеров релейного типа, которая ставилась в 70-х годах. Эта станция занимала здание площадью примерно 4,5-5 тысяч квадратных метров. Это было промышленное здание с шагом колонн в 6 метров, высотой потолков до 4 метров. И вот это все стояли машины, релейные машины, которые вы крутили диск телефона когда-то в Советском Союзе, да, а там это реле отщелкивало эти самые цифры, которые на диске у вас вы набирали, и соединяло вас с абонентом. Так вот, сегодня телефонная станция на 50 тысяч номеров, то есть в 5 раз больше, занимает одну комнату площадью 20 квадратных метров.
Понимаете, какая разница в технологиях на сегодняшний день? И вот эта станция Памир, которая была построена там в 60-х, 70-х годах, и сегодняшние радиолокационные станции, которые там... Сегодня спутник, который там весит 2 тонны и имеет там размер метр на метр и на метр, с одной антенной и солнечной батареей, висит и осматривает полземного шара. Вот. Облетает земной шар и постоянно смотрит на всю полусферу Земли. И работает на микросхемах с нанотехнологиями. Вот и все. Это для сравнения масштабов. Бытует мнение, что последний пакет помощи Украине явно указывает на то, что у нас готовятся контрнаступательные действия на крещенские морозы. В частности, на это указывает количество снарядов, ракеты для борьбы с ПВО, а также управляемые бомбы, с помощью которых можно пробивать себе коридоры в рядах оккупантов. Ведь против бомбы не выстоит практически ничего. И не могли бы вы уточнить, какие бомбы у нас имеются? Вполне возможно. Там действительно пакет для обеспечения ведения боевых действий. Каких боевых действий? Трудно сказать. Это может быть и оборона, это может быть наступление. Но в любом случае, действительно, пакет в основном содержит боеприпасы различных типов, почти ко всем видам артиллерии и бронемашины. Бронемашины и немножко там легкого вооружения и стрелкового вооружения. Можно предположить. Но еще давайте добавим тогда еще позитива в том плане, что вспомним слова главкома в интервью журналу The Economist, где он сказал, что генерал Залужный сказал, что там где-то в кулуарах генерального штаба, я шучу, конечно, в генеральном штабе где-то зреет и вот-вот скоро будет готова контрнаступательная операция. Так что соглашусь. Когда она будет? На Рождество, на крещенские морозы, может в новогоднюю ночь. Очень трудно сказать. Мы не знаем, насколько степень ее готовности и сколько этих боеприпасов из заявленного пакета уже в Украине. Поэтому давайте наберемся терпения. Что касается бомб, то у нас есть ФАБы, фугасные авиационные бомбы. Точно знаю, что есть до 500 килограмм. Сотка, 150, они по 50 идут. Сотка, 150, 200, 250 и 500. Вот так они распределяются. Россия использовала, почему больших нету, там 3 тоннок нет у нас, потому что 3-тонку нужен для того, чтобы поднять ФАБ-3000, это те бомбы авиационные, которыми бомбили завод Азовсталь, когда там оборонялись наши войска, защитники завода. Для этого нужен самолет соответствующий. 3-тонку поднимает Ту-22М3, стратегический бомбардировщик. Он ее может поднять. Те самолеты, которые есть у нас, МиГи-29 или Су-24, они 500, для них это максимальный бомбовый вес, который они могут поднимать. Вот обычные фугасные бомбы. Если ей придать вот эти вот крылышки и маленькие мозги в плане GPS-навигации, то она становится планирующей бомбой. Вот так, наверное, будет технически правильно сказать. И когда ее сбрасывает, она не летит вниз, как обычно. Она начинает планировать за счет скорости самолета. А от высоты сброса и скорости сброса зависит дальность планирования этой бомбы. А GPS-навигация ей подсказывает вот этими вот крыльями, которые на нее цепляются, помогает ей попасть именно в ту точку, в которую заложены координаты этой бомбы. И да, действительно, против фугасов 250 или 500 килограмм ничего не спасет. Мы же с вами видели воронки от тех авиационных бомб, которые сбрасывала российская авиация на наши города. Там глубины воронок до 10 метров достигают. Почему был осуществлен переход патрона калибра 7,62 на 5,45 и 5,56? Какой вариант патрона лучше, натовский или советский? И если не трудно, объясните почему. А также хотелось бы узнать про китайский патрон. Сами китайцы заявляют о том, что он лучше и эффективнее вышеуказанных. Смотрите,
Вопрос перехода Советского Союза с патрона 7,62 на патрон 5,56. Ну, я знаю, что во многих источниках было написано о том, что разные были версии, но основная считается, что экономическая целесообразность. Помните, Брежнев когда-то, ну это вот мое поколение помнит эти крылатые фразы Леонида Ильича, вот, о том, что экономика должна быть экономной, что масло должно быть масляное. Так вот, экономика пуля 7,60, калибра 7,62, она намного больше, она почти в 2 раза больше, чем пуля калибра 5,45. И, соответственно, диаметр ствола автомата то же самое. И поэтому Советский Союз перешел на патрон 5,45 мм. Была возможность, точнее не возможность, пытались сделать пулю со смещенным центром тяжести, внутри пустотелый сердечник с остальным шариком, который при столкновении с препятствием менял центр тяжести и, соответственно, дальнейший вектор движения этой пули. И накладывалось рикошет плюс смещение центра тяжести, и пуля могла наносить очень серьезные несовместимые с жизнью ранения. Но со смещенным центром тяжести она как бы не пошла в серию, опять же технологическая сложность в технологии производства. Американские военные воюют автоматом калибра 5,56 уже давным-давно. Винтовка М16 тоже сначала была 7,62, но потом они перешли на пулю в 5,56. Тоже думаю, что из тех же самых соображений. Плюс пуля меньшего размера, при большем заряде она летит дальше, прицельная дальность может быть дальше и аэродинамика пули лучше. Вот. Китай тоже никуда далеко не ушел и выпустил патрон калибра 5,8 на 42. Вот. То есть 5,8 миллиметров. Тоже китайцы попытались, каждый говорит, что его патрон лучше. В принципе, все зависит от порохов и образцов стали, которые применяются для производства тех или других боеприпасов. Если стальной сердечник из высококачественной стали с хорошей обкладкой, чистый порох применяется для заряда, то пуля летит дальше, летит точнее, имеет большую убойную силу. На сегодняшний день, я бы сказал так, что они примерно где-то все 3 патрона одинаковые. Может быть, патрон 5,45 еще советского образца, он может быть немного слабее, потому что если он не претерпевал модернизацию в плане порохов и в плане производства стальных сердечников. Почему? Потому что мы не занимались, допустим, не знаю, как в Российской Федерации насчет модернизации патронов, надо поинтересоваться, но Украина-то точно не модернизировала патроны для автомата. А Китай, видите, сразу же заявил, они выпустили, по-моему, Китай выпустил, если я не ошибаюсь, порядка 10 версий этого патрона. С различными сердечниками, с различными видами порохов, различной убойной силой и так далее и тому подобное. Так что примерно они в общем имеют одинаковые характеристики, что-то лучше, что-то хуже. Все зависит от, опять же, комплектации этого патрона. Но экономика, она диктует. Есть такой закон Питера, который гласит, что солдат, будь уверен, твое оружие подведет тебя в самый неподходящий момент, потому что оно сделано максимально дешево. Это говорит о том, что любая страна всегда упирается в экономические возможности при производстве оружия. Проектирует, как обычно, все хорошо и мощно, а когда подходят к производственным мощностям, оказывается, что страна не тянет. Так, например, было с танком Т-64 в Советском Союзе. Вопрос о возможном наступлении с Белоруссии. Но это вопрос уже настолько избитый и изжеванный, что я даже не знаю. Я его все равно взял. Почему? Тут что если все-таки оно произойдет, это будет наземное наступление или с авиацией. И начинаться она будет с невероятной массированной ракетной атаки, включая Искандеры. Во-первых, для того, чтобы, естественно, оно будет выглядеть так, как вы описали. Если делать нормальное
нормальная, подчеркиваю, хорошо спланированная и хорошо организованная вооруженное вторжение в чужую страну, то, конечно, без массированного авиационно-ракетного удара, без артиллерийской подготовки и поддержки наступающих войск, ваше наступление просто захлебнется. Просто. Оно разобьется, допустим, оно может разбиться об оборонительные рубежи страны, которая обороняется. Естественно, все это будет применяться. Но у меня тогда встречный вопрос, а где это все взять? Вот сегодня, где это все взять для того, чтобы напасть из Белоруссии, вторгнуться в Украину? 150 раз все уже уровни, все инстанции объяснили, начиная там от военных, от самих глав там, местных администраций, заканчивая президентом нашей страны, все объяснили, что не формируется на сегодняшний день ударная группировка на территории Белоруссии. Да, там есть бригада Искандеров, она раскидана вдоль всей украинско-белорусской границы. Но вы же видите, что с Белоруссией пока что есть такое предположение, что это Лукашенко не разрешает россиянам наносить ракетные удары по территории Украины. Как с воздуха, так и с наземных пусковых установок, но с территории Белоруссии, но с воздушного пространства Беларуси. Насколько это правда, трудно сказать. Но тем не менее, пока что ударов нет. Уже несколько месяцев ни одна ракета со стороны Беларуси не прилетала. Ни один шахед не прилетел. Белорусы не наращивают там группировки. Да, Россия там нас пугает из Белоруссии. Да, они туда везут мобилизованных, которые проходят обучение в Белоруссии, а потом их самолетами перебрасывают на Донбасс. Поэтому давайте слушаем внимательно нашу разведку. Она смотрит довольно неплохо, работает и своевременно все сообщает. Как только будет накопление сил и средств в Беларуси, тогда мы будем с вами обсуждать, что накапливают, где накапливают и для чего накапливают. Вот три основных составляющих в этом вопросе. Зачем, когда вылетает ДРЛО А-50 с территории Беларуси, вылетает и МиГ-31? Наоборот. Можно в принципе связать и так, и так. Смотрите, задача в чем состоит? Это самолет дальней радиолокационной разведки. Дальний. Он видит там от 500 может до 1000 километров. Может видеть в зависимости от мощности его антенны. Мы не знаем, какая там именно модификация РЛС стоит на этом самолете. Если последняя модификация, то он до 1000 километров может видеть в глубину нашей страны. От места, где он летает. Что делать? Для чего? Всегда делается в комплексе. Всегда. Никогда ДРЛО не летает один. МиГи взлетают, мы не знаем, заряжены они или не заряжены. Есть на подвесе ракета «Кинжал» или нет ракеты «Кинжал». Дальность ракеты «Кинжал» 2000 километров. То есть она полностью покрывает всю территорию Украины. Соответственно, что делает наши воздушные силы? Объявляют всеобщую воздушную тревогу. Соответственно, включаются все системы ПВО и ПРО страны. И самолет дальней радиолокационной разведки срисовывает, такой термин есть у военных, он срисовывает обстановку. Почему они это делают регулярно? Объясняю. Потому что у нас большинство комплексов ПВО и все комплексы ПРО, которые у нас есть, они мобильные. Они постоянно перемещаются. Они не занимают 2 раза одной и той же позиции. Для того, чтобы сохранить живучесть этих комплексов. Что делает самолет-разведчик? Он взлетел, МиГи поднялись, мы объявили тревогу, включили все РЛС, он засек все РЛС, нанес на карту и приземлился, обрабатывая снимки, наносит все пункты и точки на карту. Потом через несколько дней ситуация повторяется. И так вот 5-6 раз. Соответственно, видно, что где-то позиционные районы наших РЛС, они примерно одинаковые. То есть недалеко уже, где-то в районе какого-нибудь населенного пункта появляется справа от него, там севернее, южнее, западнее или восточнее от населенного пункта появляется радиолокационная станция. Значит, она там где-то базируется. Соответственно, дальше включается разведка, пытается это все вычислить. И что потом делают? Потом координаты вероятной позиции
системы, радиолокационной станции системы ПВО, или место ее там, где она прячется, вкладываются куда? В дрон камикадзе или куда? В головную часть ракеты. Соответственно, туда прилетает. Попали, все, у нас минус одна РЛС. Не попали, слава богу, не попали. Значит, мы работаем минус одна ракета или минус один дрон Шахед. Вот для чего это делается. И почему это делается практически постоянно. Особенно сейчас Россия не может пробить нашу систему ПВО для своей авиации. Фактически авиация России сегодня не бесполезна. Да, она работает по переднему краю, но это не то, что хотел бы Путин. Путин хотел бы наносить бомбовые удары, вот как они утюжили Азовсталь всеми видами авиации, всеми видами артиллерии. Вот то же самое он хотел бы устроить и в Украине. Ракеты заканчиваются, надо запускать авиацию. Чтобы запустить авиацию, надо положить наше ПВО. Положить наше ПВО уже сегодня невозможно. А еще к наше ПВО выросла его маленькая дочка ПРО, противоракетная оборона. То есть мы теперь еще и с ракетами можем более-менее успешно бороться. Вот поэтому они постоянно и летают, заставляют нас включать РЛС, они срисовывают обстановку и пытаются вычислить, где же позиции наших средств ПВО. По вашему мнению, будет ли массированный обстрел в новогоднюю ночь? Ну, я уже об этом сказал. Думаю, что вероятность очень высокая. Очень. Почему? Потому что, может, мы им все испортили в плане того, что Энгельс сегодня не работоспособен, как, допустим, в полноценном объеме военный аэродром, обеспечивающий боевые вылеты вот этих самолетов-бомбардировщиков. Но в любом случае, я думаю, что они постараются хоть какую-то гадость нам сделать в новогоднюю ночь. И Путин не переживет, если он этого не сделает. Хотя было бы неплохо, наверное. Добрый вечер. Где хранятся ракеты, которые будут пущены с самолета во время массированных обстрелов? Если обстрелы они планируют на завтра, например, можно ли дронами повредить не только самолеты, как это сделали на неделе, но и попасть в место хранения ракет? Это был бы джекпот, если бы мы могли попасть в место хранения ракет. Вот насчет самолетов скажу так, что в Советском Союзе, а ныне в Российской Федерации, нет ни одного ангара для укрытия этих самолетов. Есть ангары для ремонта, есть ангары на заводе для производства, куда залазит по размерам Ту-95 или Ту-160. А вот ангаров, которые бы укрывали эти самолеты от налетов авиации или ракет противника, их не существует. Настолько они большие. Но вот, к сожалению, ангары, в которых хранятся боеприпасы или боекомплект для этих самолетов, они есть практически на каждом военном аэродроме. И для того, чтобы взорвать боезапас ракет, которые они свозят туда этот боезапас, там же в этих ангарах они эти ракеты обслуживают и готовят к пускам, проверяют на техническую исправность. И потом берут сколько берет тележка этих ракет и вывешивают на подвесы самолетов. Но уже вывешивание происходит на стоянках самолетов. Но ракеты хранятся в защищенных, в ангарах, которые имеют бункерного типа, я бы так сказал. Есть наземные, есть подземные. И надо знать точные координаты ангара, что именно в этом ангаре находятся накопленные ракеты. Вот. А вывешиваются ракеты, наверное, за сутки. Это максимум. Не ранее. Вряд ли они будут там 2-3 дня стоять с заряженными ракетами. Нет. За сутки вывесили, и на следующий день к вечеру вывесили, на утро полетели бомбить. Поэтому еще раз повторюсь. Попасть в этот ангар, это был бы джекпот. Олег Владимирович, я вот не понимаю. Вооруженные силы Украины 1 200 000 человек под ружьем. У Раши вроде 300 000. Ну не точно, но плюс-минус. Почему не помогают резервами ребятам под Бахмутом? Им же там невыносимо тяжело. Спасибо заранее за ответ. Смотрите, а вы посмотрите, что у нас почти 3500 километров границы.
И мы вынуждены все эти силы держать. Во-первых, 1 200 000 это у нас силы обороны, это не вооруженные силы. Вооруженные силы намного меньше. Это силы обороны. В силы обороны входит все. И самооборона, и территориальная оборона, и национальная гвардия, и другие подразделения. Пограничные подразделения, пограничная служба точнее входит. И национальная полиция, и все остальное. Вот это 1 200 000. Но вы же не забывайте, что нам надо еще держать оборону на протяжении всей нашей государственной границы с Белоруссией и с Россией. Плюс надо держать гарнизоны на южном побережье Черного моря. Ну, без этого мы никак не обойдемся. А вдруг высадка десанта? И что тогда? Поэтому, когда смотришь, а если брать побережье, то это будет еще 1000 километров границы. Так что 4500. Из них фронта около 1000 километров. Остальное надо просто защищать. Вы же не бросите там Сумскую, Черниговскую область, где идут постоянные обстрелы. Уйдут войска, пойдут диверсионно-разведывательные группы. Пойдут разведывательные группы, увидят, что нет войск, нет некому оказывать сопротивление, поверьте, пойдут батальонно-тактические группы. Это будет новое вторжение. Вот в этом как бы заключается. Но скажу так, что я верю генералу Залужному. Если он говорит, что достаточно сил и средств для того, чтобы вести оборонительную операцию, значит да. Да, возможно, под Бахмутом очень тяжело сейчас. И невозможно, там действительно тяжело, там мясорубка. Но, видимо, так необходимо в плане, мы же не знаем с вами всей картины планирования боевых действий на том или другом оперативном направлении. Или на всей линии фронта стратегически. Может это основная цель, стянуть на Бахмут все войска при минимальном количестве наших войск. Понимаете? Поэтому судить со стороны очень тяжело. Очень тяжело. Я как военный человек, я понимаю, что происходит там. Но озвучить это вслух я не могу. Потому что вряд ли это поймут, допустим, простые люди. Так что здесь протяженность границы и необходимость содержания войск на всей протяженности границы. Вы же видите, что творится с Белоруссией. Каждый день у нас новый вброс, завтра с Белоруссией наступает. Первый вопрос от вас, от зрителей. А есть ли войска на белорусско-украинской границе? А сколько их там? А хватит нам там войск или не хватит? Вот вам ответ на вопрос, почему 1 200 000, а при фронте в 1000 километров мы не можем подбросить. На Бахмут резервы подходят, поверьте. Подходят периодически туда резервы, подходит туда артиллерия, которая поддерживает, бронетехника подходит. Может быть, не в таком количестве, как хотелось бы, но тем не менее, их никто там не бросает на произвол судьбы. Меня всегда нравится, когда люди находят какие-то такие исторические, наверное, я бы уже сказал, из прошлого, вынимают такие скелеты из шкафа, старые скелеты из шкафа. Но тем не менее, интересные. Давайте тогда поговорим. Расскажіть, будь ласка, про САУ-2А3, конденсатор. Чимала вона шанс на життя, а також цікаво було б послухати про установку 2Б1АК та ціль її розробки. Смотрите, САУ-2А3 это 406-миллиметровая самоходная установка. 406 миллиметров. Понимаете, да, калибр какой? Человек может пролезть в этот калибр. Это пушка. Была самоходная, создавалась она в 1957 году. И сразу же буду говорить 2Б1 АК. Тоже она создавалась в 1957 году. 2Б1 это 420-миллиметровый миномет. То есть тоже там 406 миллиметров калибр орудия, а тут калибр миномета
460. Почти одинаковый калибр. Так вот, что это было и зачем их Советский Союз создавал? 1957 год. 1957 год это начало атомного вооружения. Это начало испытаний атомную бомбу рвали чуть ли не каждые полгода, как в Советском Союзе, так и в Соединенных Штатах. Постоянно наращивалось. Стал вопрос доставки, средств доставки. Первые средства доставки были, естественно, авиация. Авиация несла бомбы, как это было в Хиросиме и в Нагасаки. Потом стал вопрос, а если бомба небольшая по мощности, ее надо доставить недалеко. И как авиация, допустим, перелетит линию фронта, чтобы ее не сбили. Тогда стал вопрос создания так называемой атомной артиллерии. И начали появляться вот такие гигантские пушки, минометы 400 мм, были еще образцы там, по 500 мм. Но в 62 или 63 году появился ракетный комплекс «Луна». И тогда вопрос создания вот этой атомной артиллерии снялся сам собой. Потому что обслуживание и таких орудий, и ведение огня из таких орудий очень проблематично. Ну, например, установка 2А3 конденсатор было сделано всего 4 орудия. Она даже не пошла в серию. А 2Б1 АК миномет вообще был опытные образцы. С них начинали там и проводить испытания. Испытания выводили очень много минусов. 570 килограмм снаряд. Ну, представьте, в 1957 году, когда не было еще этих кранов-манипуляторов, как было заряжать это орудие? Когда вопрос досылателя был еще только в мечтах разработки. Вот. Так что досылатели были только на кораблях. И поставить корабельный досылатель в такую пушку на самоходную базу, это было что-то уму непостижимо. Вот. Так что это старые скелеты из шкафа, которые даже не пошли в серию. Это были просто разработки Советского Союза по созданию так называемой атомной артиллерии. Кстати, из этих разработок единственный, кто выжил и кто пошел в серию, это было 2С7 «Пион». 203 мм с дальностью стрельбы 47 км. Вот она оказалась наиболее оптимальная пушка-гаубица в таком калибре и с такой дальностью при примерно, будем так говорить, приемлемых габаритах, весе, маневренности и всего остального. То есть она вот что-то такое среднее цена-качество, как мы обычно говорим в магазине. Дайте нам и недорогое, и хорошее, да, вот соотношение цена-качество. Так вот, 2С7 показала самое оптимальное, на мой взгляд, отношение цена-качество, поэтому она пошла в серию, и она, как вот атомная артиллерия, она сохранилась. Бригады большой мощности или дивизионы в бригадах артиллерийских, корпусных бригадах или армейских бригадах артиллерийских, дивизион большой мощности 2С7 всегда присутствовал для нанесения тактического ядерного удара по противнику в ходе ведения боевых действий. Все остальное не пошло. Все остальное было забыто, закрыто, так как два вот этих образца, которые я вам рассказал. Да, а из минометов вот с 420 мм калибра опустились до 240. И миномет Тюльпан 240 мм. В этой войне, кстати, Россия пару раз пыталась его использовать. Мы его накрывали. Потом видели видео, когда российские журналисты засветили позицию этого тюльпана, и мы его накрыли. Этот самоходный миномет 240 миллиметровый. Кстати, у него дальность всего-навсего 20 с хвостиком километров. Вот такая вот история с этими большущими орудиями. И ну что ж, на этом мы, наверное, вторую вопросную часть нашего видео будем заканчивать. И остается у нас третья, обратная связь, ваши комментарии, пожелания и приветствия, которые вы прислали. И сегодня прозвучат следующие. Я еще одну сделаю паузу.
Немножко замучила ОРЗ. Простуда. Поэтому вот есть кашель и чуть-чуть першит горло. Но из коментарів прозвучат следующие. Перший буде вот такой. Відбувся вже другий прильот по аеродрому в Енгельсі. Це глибокий тил росіян. 800 кілометрів плюс-мінус від України. Мені цікаво, де ППО, якщо туди долітає так спокійно безпілотник. І таке питання, якщо на Росію запустити таку саму масовану ракетну атаку, як вони пускають на нас, то скільки ракет зі 100 вони могли збити, на ваш погляд, як експерта? Я скажу так, что российское ППО, они расслабились. Они сидят, как говорят в питерской подворотне, они сидят, курят бамбук. Они не нюхали пороха, поэтому для них эти все пролеты, это шок. Они не понимают, даже не знают, как на это реагировать. Это у нас огромнейший боевой опыт. Мы научились делать все. Мы даже научились системами ПВО сбивать ракеты. До появления ракетных комплексов, мы сбивали ракеты, крылатые ракеты в том числе, и с помощью обычного ПВО. С помощью стрелкового вооружения. У нас целая там система и сети мы развиваем разных уровней, тактического уровня, средней дальности, большой дальности системы и так далее. У них ничего нет. Они думали, что эта война будет прогулка, что это не война, что это... у них нельзя, у них за слово война человек получает 7 лет сразу тюрьмы. Поэтому они же думали, что это специальная военная операция, и сейчас там быстро непобедимая легендарная вторая армия мира пройдется огнем и мечом по территории Украины, и все будет хорошо. Вот именно поэтому они сегодня это пропускают. Плюс, я так думаю, что часть систем ПВО была снята на линию фронта. Я, кстати, говорил в одном из видео предыдущих, что в Российской Федерации, из открытых источников, больше 500 комплексов, 516, по-моему, там числится комплексов С-300. Сегодня в Украине, наверное, половина из них находится. Часть уже уничтожена, часть находится в Украине и ведет боевые действия. Причем половина из них ведет боевые действия в качестве ракетного комплекса класса Земля-Земля, а часть ведет боевые действия в качестве ракетного комплекса, прикрывающего войска. Я не сомневаюсь, что генералы втихаря поснимали часть систем ПВО с этих самых, из глубины страны и перебросили их на линию фронта. Вот поэтому и такие появляются. А если бы у нас была возможность сегодня шарахнуть залп из 100 ракет, я думаю, 90 долетели бы точно. Особенно если бы ракеты были не баллистические, а крылатые. И баллистические тоже, потому что система ПРО в России, я думаю, отсутствует напрочь. То, что 300-ка может сбивать баллистические ракеты, так нам сколько понадобилось? Полгода, пока мы научились их сбивать. А 400-ка, она вообще не имеет опыта боевого применения. То есть нет примеров боевого применения комплекса С-400. Насколько он эффективен в плане сбития аэродинамических целей, баллистических целей в воздушном пространстве. Поэтому судить очень тяжело. Я думаю, что первые залпы уходили бы почти в полном составе, достигали бы своей цели. Потом бы, может быть, они научились бы, начали что-то сбивать, что-то определять, что-то перехватывать. Советский Союз исключили из Лиги наций в 1939 году после нападения Советского Союза на Финляндию. А Российскую Федерацию исключат из Организации Объединенных Наций в 2023 году после нападения Российской Федерации на Украину. Вполне возможно. И, кстати, мы оказались инициаторами официального поднятия вопроса, либо официальной постановки вопроса об исключении России, хотя бы из Радбеза ООН. Совбеза ООН, правильно. Вот пишут из России. Я вчера огласил новость. Смотрите, это не то, что не проверяю, это информация из средств из открытых источников на основании пресс-релиза фирмы Apple.
они заявили об уходе из России, сказали, что не будет работать новый 14 iPhone, не будет. Они не договорились с операторами. Но вот, кстати, фраза «не договорились с операторами» натолкнула меня на мысль, которую я сейчас озвучу после того, как прочитаю ваш комментарий. Так вот, из России пишут: iPhone 14 и 14 Pro отлично работают в России. И, кстати, свободно продаются, несмотря на санкции, из-за параллельного импорта. Из функционала выпала возможность лишь раздавать интернет другим пользователям. Это настройка не телефона, а сетей. Проверяйте информацию точнее, Олег Владимирович. Ну вот я вам насчет информации объяснил, что это Apple заявила. Это я просто транслировал их заявление. Это раз. Ну а второе, да, там шла, кстати, речь, они не детализировали, что конкретно не будет работать в айфоне, и не писали, что они написали, что они не будут работать, что они не договорились с владельцами российских сетей для использования iPhone 14 в сетях, которые представлены в Российской Федерации. Видите, оказывается, и санкции можно обходить, параллельный импорт существует, и айфоны, в принципе, прекрасно работают. Да, фирма Apple как-то не совсем корректно ушла с российского рынка. Или как говорит, добиться того, чтобы уходя остаться. Вот примерно, наверное, так поступила компания Apple. Я хочу обратиться к украинцам и моим грузинским братьям, которые героически воюют под Бахмутом. Я восхищаюсь вашим мужеством и прошу еще немного подождите, и скоро эти бешеные псы великого вождя сами, в кавычках великого, сами перегрызут друг друга. У этой монгольской орде скоро хана. Бог с вами, братья. Ну, я так понимаю, это приветствие из Грузии прозвучало вот таким вот образом. Человек написал вот такие слова. Казахстан с самого начала войны помогает обходить санкции. Вышестоящие чиновники врут так же, как и Путин. Вот так пишут казахи. Вот вам еще одна, казалось бы, да, заявление министра иностранных дел Казахстана, что мы не будем. Ну да, одной рукой дают, другой забирают. В принципе, стандартная ситуация в політики двойних стандартів. Щодо однакових назв, в Сполучених Штатах дуже багато однакових назв міст. В одному штаті може бути 10 міст з однаковою назвою. Это тут не только Соединенные Штаты. Это по поводу того, что я сказал, откройте атлас Украины, вы увидите, что там, допустим, село там Березівка, в Украине их может быть 10 таких сел. В разных районах, в разных областях, в разных концах Украины. Так вот, пишут, приводят пример, что в Штатах тоже самое. Я думаю, что в любой стране все то же самое. Повторение населенных пунктов это в принципе нормально. Поэтому, наверное, кто-то, создавая такой институт, как почта, придумал индексы городов. Индекс города это фактически цифровой адрес этого города. И без индекса письмо может уйти или вообще никуда не прийти. Добрый вечер. Хочу поведать со стороны оккупантов, как происходил бой с квадрокоптерами. Имеется в виду, я так понимаю, бой российских солдат с украинскими квадрокоптерами. Над позицией мобилизованных пулеметчиков появился дрон, разведчик. Через некоторое время в зоне обстрела начали мелькать силуэты. Пулеметный расчет открыл огонь. В этот момент с тыла зашли дроны с ВОГами, это с гранатами. Теперь понятно, что силуэты были отвлекающий маневр. Второй номер убит в результате ранения в горло. Первый номер получил ранение в плечо и голову. 3 часа выбирался к своим. Никто его не эвакуировал. Покойного не забрал, то есть у второго номера, который был убит. Естественно, он сам раненый, как он заберет. Самое интересное было дальше. 3 недели в госпитале, осколок в голове, никто его не вынимает, то есть операцию не проводят. Его вернули в строй. Вот так, раны зажили,
и сказали: возвращайся в строй. Никакого отпуска, гражданским врачам не отпускают из военного госпиталя. Создается впечатление, что с войны только ногами вперед. Это не единственный случай с ранеными. Его сослуживец с оторванными пальцами также через месяц вернулся в строй. Отношение к солдатам хуже, чем как к скоту. Такая армия не должна существовать. Это позор. Ну, она пока еще существует. Я думаю, что недолго осталось ей существовать. Но сам факт, ну, вполне допускаю. Я не могу вот отойти от впечатления того видео, которое выложили в сеть, как российский командир лупит там какие-то, там что-то вроде бейсбольной биты или какого-то дрына такого хорошего. И он их просто нещадно избивает, этих мобилизованных, за то, что они там ушли с позиции или не ушли с позиции. Они пытаются что-то объяснять. Он их бьет, и самое главное, что впечатляет то, что какой приказ он отдает солдату, стоящему рядом с автоматом. Говорит, если кто-то из них дернется, ну типа, наверное, на командира или там убегать, просто стреляй, пристрели его. То есть действительно для них люди это расходный материал. Надо отправить на смерть 100, отправить 100, надо 1000, отправить 1000. Какие проблемы? Военкомы еще наловят вместе с Росгвардией. Вот информация очень интересная. Я думаю, она будет интересна не только мне, но и нашим другим соответствующим органам. Олег, мобилизованные готовятся на полигоне в городе Елань под Тюменью. Город Елань под Тюменью. Ну, далековато забрались. Насчет хлопков в Энгельсе и прочих. Наверное, Дед Мороз вез подарки для ВКС России и остановился покурить. А что же еще? Привет из Чикаго. Слава Украине. Вот такой вот веселый привет. Олег, если аэродром Энгельс не... Так, ну это уже пошли опять вопросы. И еще хотел ответить на один комментарий. Это то, что я сказал, что из аэродрома Энгельса перегнали на аэродром Украинка, который находится за Уралом. Но географически он действительно находится за Уралом. Но вот один из зрителей написал, что нет, он не за Уралом, он находится в Амурском крае. Что типа это еще намного дальше. Я прекрасно понимаю, что Россия там сколько, 8 тысяч километров, да, по протяженности страна. И что за Уралом там идет Забайкалье, там Амурский край, Приморский край, и есть где-то там еще Петропавловский, Камчатский. Помним мы все эту шутку, когда, точнее анекдот, который из жизни родился, когда по советскому радио, там радиостанция «Маяк» передавала сигналы точного времени. Да? В Москве 15 часов, в Петропавловске, Камчатском полночь, 9 часовых поясов, подчеркивая это. Вот. Необъятность просторов тогда Советского Союза, ну сейчас Российской Федерации. Поэтому я все правильно сказал. Аэродром Украинка находится за Уралом. Для нас, европейцев, это понятие как бы за Уралом. Хотя географически я прекрасно понимаю, что там за Уралом сколько? Почти 4000 километров, наверное, от Урала до Владивостока, если так мерить. Просто по линейкой, по глобусу. Вот. Так что не обижайтесь, я не то, что не знаю географии, но понятие за Уралом, оно в общем-то соответствует действительности. Ну что ж, вот на этой оптимистичной ноте я благодарю вас за ваше время. Мы на сегодняшний день закончим это видео. И я приглашаю всех все равно подписаться на мой канал, кто еще не подписан. Поставить лайк этому видео, если оно вам понравилось, чтобы его могли увидеть как можно больше людей. Выражаю огромную благодарность спонсорам и тем, кто поддерживает мой канал. Благодаря вашей поддержке и спонсорской помощи у меня есть возможность записывать эти видео и доносить до вас эту информацию. Ну а мы с вами продолжаем вірити в Вооруженные силы України. Перемога за нами. Слава Україні!